как бы ограничить. Поэтому, к сожалению, Запад Украины, опасность, она остается. Это то же самое, что свет, газосховище, перемещение, передвижение. Китай нацелен на Европу в том числе, но руками России. Любі наші глядачі, рада вітати вас на каналі. Поговоримо плюс з вами я, Леона Захарченко. До нас сьогодні доєднується Олена Бюн. Пані Олено, рада вас бачити! Вітаю! Вітаю! 17 вересня записуємо дану інтерв'ю, і зараз нещодавно була промова Зеленського, хочу на деяких аспектах, деяких темах, які він піднімав, зупинитися, обговорити їх. Він говорив про те, що Україна готується до двох складних наступальних операцій з боку РФ. Тому хочеться розуміти, що це буде за операції, чи вдасться ворогу їх реалізувати, чи вдасться нам зупинити ворога. Что там планировано? Ну точно, в двух направлениях. Смотрите, вот прям как вы сказали. Дальше карта Зеленского. Uh -huh. Ну есть такая информация, что Россия готовит. Пойти, опять же, в двух направлениях. И что это понятно это донецкое направление по-любому по-любому у них донецкая а что такое другое направление ну другое как бы больше как отвлекающий маневр ну вот донецкая самое самое основное ну и по итогу что у меня будет И то, что у них будет вот с этими двумя направлениями. Ну, тупик. Где-то у них будет. Попытка здесь второй ход, это как-то обмануть украинские вооруженные силы. Вот отвлечь. Mm -hmm. Обмануть. Это где-то попытаться там, где они думают, что мы их не ждем, но мы их ждем. Ну, по першому счету, ми готові. Тобто, так як вони хочуть, ну, вот это продвижение їх и роботи їх у них не вийде. Також хотіла б підняти ще одну тему. Ну, це те, про що, що для українців дуже очевидно і зрозуміло. Зеленський сказав про те, що дійсно Путін продовжує війну і всі намагаються його вмовити, а потрібна сила. Будет эта сила, пани Олена? Давайте подивимось, что нарешті все поняли, что только так можно зупинити ворога и готовить діяти. действовать. Видите, он, он занял хитрую стратегию. Он сейчас тянет время, тянет время, там перегруппируется, учится, то есть ему это выгодно. Угу. А все думают, что с ним можно договариваться, с ним нельзя договариваться. Будет жесткая сила по отношению к крембровской власти более жесткий какой-то удар по отношению. на это то же самое, смотрите, будет пока где-то в скором времени не произойдет какая-то башня. Эта башня может быть будь где на территории Европы, будет где она может быть. Причем мощная и он это планирует э с, э с жертвами. Вот тогда да, тогда знаете окончательно глаза откроются. И причем это не одну башню они, они в нескольких местах. Я не говорю это за Украину, потому что ну, у нас каждый день, да, практически mm -hmm. достаточно жестко. Но тогда, да, откроется. Это не значит, что он там будет наносить удар, либо еще что-то. Они планируют что-то такое очень подлое и масштабное. Насправді, просто ми вже говоримо, мабуть, про це вже вже декілька років. Ви заявляєте про те, що дійсно Європа чекає саме цього кроку. У нас була така марна надія на те, що вдасться отямитись значно раніше і не допустити цього. Але зараз, на жаль, бачимо, що все йде до саме такого сценарію. Тим не менш, давайте зараз вже розуміємо, що відбувається на сьогоднішній день певна співпраця України і Польщі. Польща на собі вже відчула, що небезпека наближається. Почали заворушилися, і Україна простягнула руку допомоги, дійсно готова допомагати їм. Як це вплине на подальшу співпрацю? Як це вплине на допомогу від решти європейських країн для України? Це не те, що Україна притягнула руку допоможі. Видите, он, Кремль будет прилагать усилия, чтобы, видите, ну, помощь не шла, дестабилизировать ситуацию, раскачивать ситуацию внутри стран. Но все равно, как часть стран понимает, действительно понимают угрозу, и действительно они готовы помогать. А то, что касается Польши, Помощь мы Польше будем оказывать, и вот ну, даже сейчас, да, там обучать там или еще что-то. И вот он будет всеми силами пытаться колотить в Польше, ну, настраивать, не только там против нас, да, против uh -huh. Украины, но там же есть и белорусы, то есть вот, ну и другие национальности, как бы вот, чтобы раскачать ситуацию внутри Польши. А вдасться им это реализовать? Больше что-то получится. Окей, да. Просто не получится. Видите, там идет опасность дрона, что дроны туда будут прилетать. Ну, где-то что-то получится. Ну, где-то что-то это опять же, да, больше про какие-то диверсионные действия или же действия какого-то негативного характера. Ну, к сожалению, видите, здесь надо резкие действия. Ну, резко уже понимать, да. что надо э, что-то делать. Потому что... С иначе... ворогом же методом. Да. А очень долго, видите, чухались очень долго. До последнего думали, что война будет только в Украине. Хотя, ну, миллион раз я говорила, что он угу. на этом не остановится. И не думайте, да, что снимите розовые очки. Чи зараз країни НАТО готові все ж піти на вимоги Трампа? Він попросив про те, що не попросив, а закликав країни НАТО долучатися до санкцій проти Росії більш радикальних, відмовлятися від російської нафти, газу. Чи все ж таки готові вони на це йти? Даний думки не пожалуйся російському Ой, они, как всегда, ну, смотри, они тянут время, понимаете? Они чухаются, они думают, они тянут время. Да, они как бы готовы, но им надо время, им надо подготовиться. Здесь вопрос не про это. А тем временем, вот, пожалуйста, вам гибридная война и в Европе, и это усиление гибридной войны и каких-то негативных действий. Ну, то есть понятно, что какие-то страны, да, резко да, а кто-то будет вот это, ну. Застой і поплатиться. Також зараз, вже не перша заява, яку я прочитала спочатку я не задавала це питання, але вже втретє від різних людей чую заяву про те, що війна РФ проти України наближається до завершення, ще ще й додають слово точно наближається до завершення. Давайте розбиратись у цьому чи дійсно на сьогоднішній день. Мы наближаемость до завершения. И что это за завершение? Что? Яким вон им может быть на сегодняшний день? Война в Украине. Подходит к завершению? Да, связано с переговорным процессом. Здесь понимаете, здесь видите, как двойка падает, да? Здесь больше похоже на, опять же, да, на какой-то шаткий мир на какой-то шатке мира, еще Кремль будет тянуть время, потому что от начала, да, допустим, шаткого мира до, до конечной точки, мир, он понятие растяжимо, да? Мир — это понятие растяжимо, начало и конец, и шаткий мир в том числе. Поэтому, ну пока там да, как бы этот шаткий мир он может наступить в любой момент, но при этом надо понимать, что Кремль будет настаивать на своем. Он будет проводить какие-то диверсионные действия. Он не останется. У него в планах там переворот там устроить в Украине, да, сменить власть. То есть еще диверсионные действия внутри страны. То есть вот это вот э, все дальше будет продолжаться. Здесь не про мир, здесь что-то шаткое, это понимаешь? Тобто, десь, можливо, на якійсь одній території припиняться наступи, можливо, обстрілів трішки, поменше, але глобально. Ну так, да, в глобальному плані він все одно, видите, йому цель, йому любим путем нужна Донецька область. От любим путем. І понятно, что как он там кричит, что дайте, отдайте Донецку, и все, будет мир. Да не будет. Его. Ну, не будет, потому что тут постоянно делають расклады, і постоянно карты показывают, что цель остаются ті ж. Цели остаются те же, только пойти уже другим путем. Они поняли, они уже сколько раз поняли свою ошибку, то, что они напали на Украину, вот на первую. Если бы они пошли другим путем, они бы своих целей достигли. Сейчас, видите, им надо какой-то... Как объяснить эту войну, да, по сути, ну, что-то они захватили. Ну, захватили, да, к сожалению, захватили, но успехов-то у них нет, они же очень медленно продвигаются. Им надо какой-то успех, какие-то победоносные действия. И вот здесь есть, если у меня расклад дело, то, что там фигура Путина появилась в форме, да, вот с, под конец учения mm -hmm. он появился в форме, вот это то, что касается. Ну, да, там пресса пишет, что это как бы выклик НАТО, да, это правда, это выклик НАТО. Но здесь там еще по сочетанию карт, там идет Кавказ, либо же какие-то... Он, он хочет, он может, давайте так, он может вести войска, он может войти в какую-то страну, где его не ждут. Это может быть Грузия, это может быть Армения, это может быть любая другая страна. И таким образом показать, да, что вот он, ну, типа, такие победоносные действия. Ему что-то надо, и куда-то он намылился, там, где его совершенно не ждут. Вот такая опасность еще существует. Так, ви перед цим сказали, що Путін не збирається зупинятися, продовжиться на превеликі жалі наступи, і обстріли нашої території. Зараз хочеться більш детальніше про це поговорити. Окремо міста дивитись не будемо. Давайте розділимо захід, схід, північ, південь і подивимось, якою буде ситуація на найближчий час, От До кінця вересня, що планує реалізувати Росія на цих напрямках. Ну, давайте в цьому, За... Давайте так, запад України. Ждать запад України. очень так, опять же, это может перелетать через территорию границы и щекотать нервы на вот прямо около границы надо быть. Это все, что связано, опять же, с перемещением, с передвижением. Цель остановить это, как бы ограничить. Поэтому, к сожалению, Запад Украины, опасность, она остается. Это то же самое, что свет, газосховище, перемещение, передвижение. Тут такая карта административные и медицинские учреждения. К сожалению, тут башня падает. Да, тут работа ПВО. Детские карты падают еще. Все равно остаются детские карты, предельное внимание. То есть Запад остается. Север Украины. Тоже, видите, передвижение и перемещение, э, с, э, газ, газосковище, свет, вот то, что сильно горит, тоже цели остаются. Производство остается. Э, ну, достаточно тут могут быть сильные обстрелы. Север, будьте внимательны, потому что тут десятка мечей падает. Производство он ищет. То есть остается. Юг. Юг. Ну, а тут то же самое, по большому счету. Тут то, то же самое. То же самое. И же цели, даже не буду перечислять. Центральная часть Украины. Абута Тоже перемещение, передвижение, мосты вот эти вот, особенно мосты, в том числе перемещение, передвижение. Опасность диверсии. Но, к сожалению, мы видели уже на ДЖД. Производство то же самое. И вот э, у него цель все равно как-то за счет информации, за счет каких-то действий э, раскачивать, раскачивать ситуацию внутри э, Украины, раскалывать Украину. Пытаться. Ну, это не секрет. Ну, восток Украины. Ну, агрессивно будет. Вот здесь, да, агрессивно будет настроен. Где-то ограниченные возможности, где-то подвешенные. Но рваться будет любыми путями. Вот любыми путями, я так понимаю, что это Донецкое направление. Опять же, как и раньше я говорила, то, что проигралось, это нестандартно. Опять же, те же подземные ходы, те же, вот переодетыми они зашли, да. Вот, вот то, что мы говорили, чтобы, чтобы ударить в спину, слева, справа, то есть прям, да, многие планы у них здесь по иллюзии. Ну, прилагай всі усі Що ж розуміємо одне: треба продовжувати бути обачними, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, допомагати нашим прекрасним бійцям. Хто як не ми, власне, ви зараз сказали таку фразу про розкол країни розкол, що дійсно зараз це потрібно Росії? І знаєте, коли я готуюсь до інтерв'ю, часто попадаються відео, і я дивлюсь дійсно часто во такі заголовки про поділ України ймовірний. Давайте розберемось у цьому питанні. Чи дійсно на сьогоднішній день все йде до того, щоб розділити Україну? І між ким і ким? Тому що деколи читає, що США і Росія вже поділили країну, деколи що Польща і Росія вже розділили Україну. Чи дійсно взагалі такі розмови відбуваються на сьогоднішній день? Чи нас намагаються просто ввести в оману зараз? Польща, Польща і Росія поділили Україну. Польшу, Не, про Польшу нет. Здесь по-другому. Здесь она будет настраивать Польшу на то, чтобы вот она была агрессивная, да? Но смотрите, тут не только по отношению к Украине, что они там, там они от немцев репарации требуют уже, да, они не тем заняты, по большому счету. Здесь им надо укреплять границы, учиться сбивать дроны и сбивать ракеты. При том, что у них есть вот эти патриоты, это не значит, я уже все время говорила, что они будут так эффективно сбивать, как мы сбиваем. К сожалению, у наших ребят тоже, да, тяжело это где-то получается, потому что они меняют тактику. Поэтому Петрит, это их не спасет, вот в чем дело. И они не тем заняты. А Россия, видите, Россия, она будет, то, что мы смотрели перед этим, качать ситуацию. Ну, чтобы там больше предъявляла какие-то права, вот в таком плане. Это не про это. США. США США и Россия США и Кремль поделили Украину. Ну, можно сказать, да. Ну, не четко четко они ее поделили, потому что что-то у США, что-то он хочет себе. Но по большому счету, смотрите, здесь идет такое, здесь больше на самом деле каждый хочет взять под контроль. Кремль полностью хочет взять под контроль Украину, США тоже хочет взять под контроль, чтобы ресурсы, недра, все это пользоваться. Но здесь есть какие-то моменты, ну где они как бы сошлись на том, ну видите, как делают заявления даже Венс, да? «Отдайте віддайте Донецьку область. Що значить віддайте Донецьку область? Mm -hmm. То есть, тут такое є, момент такого є. А за нею Запорізьку і Херсонську, і ну, ще. Да, ще, да, ще да, та, да. і... От такий момент є. А давайте ще Китай теж подивимось, тому що раніше звучали заяви, що і Китай з Росією там теж Китай, вже Росія. щось почали ділити. Китай Росія ділимо. О, не. Китай хочет все. Китай хочет ну, всю Россию, да, полностью. Он хочет все. И всех он хочет. И я уже зачитывала на своем канале, что у них появилась информация, что э, те же службовцы э, в России должны знать китайский язык. Ну, представляете, он же очень сложный, там с юмором относились. Они говорят, они э, родного толком, не знаю, да. С ошибками пишут. А уже китайский. То есть понимаете, на что расчет? И там это будет обязательно. Если ты не знаешь китайского, значит, ты не можешь занимать должность. Вот к чему. Китай нацелен на Европу, в том числе. Ну, руками России. Тобто зараз Китай буде максимально допомагати Росії робити все, що для них потрібно в плані технічного забезпечення, фінансового забезпечення для того, щоб Росія не спинялася, продовжувала цю війну і розширяла фронти? Ну так, да, така ползуча окупація. А знаєте, давайте спросимо знайте ж США і, допустимо, Кремль. Ну, понятно, що за Кремлем стоїть Китай. Поделили Европу, вот что мне интересно. Да? Вот uh -huh. Европу они поделили. Четко поделили Европу. Евросоюз и Европу поделили. А вот здесь, да, смотрите. А вот здесь четко, да. Э, то есть здесь, видите, здесь дойти до каких-то границ, это, видимо, ну, то, что касается, раньше была восточная, да, Европа, а там то, что... Э, ну, где влияние имело, имел Советский Союз. И тоже тут есть какие-то моменты, как бы они поделили. Но опять же, каждый хочет большего. То есть есть такие, что Кремль замахивается дальше идти, ну, а тут хочется влияния. Ну, одним словом, США хочет влияния над всей Европой. Так же самое, как, я понимаю, Китай тоже хочет влияния руками Кремля над всей Европой. Так все жахливо зараз чути, просто замість того, щоб дійсно зараз об'єднатися і довести до кінця одну справу, завершити це все жахіття, яке відбувається, в кожного якісь свої плани, в кожного якісь свої мутки. Інакше це не скажеш, які грають просто не на користь нікому. Абсолютно у ну, глав, ці, да, і ті, хто стоять там за Трампом. Там, ну, что, там же люди это для них ничто, да, просто, люди, да и люб... mm -hmm. ну даже и им главное ресурсы и богатство, ресурсы и богатство, причем вызнания, премии, да, и отобрать даже у самых обеспеченных mm -hmm. все это, чтобы принадлежало пользоваться всеми Жаль, жаль, що так все, але на жаль, на, цьо, на це впливу ми на сьогоднішній день не маємо. Давайте щось хороше. Подивимося, чи будуть якісь хороші новини, можливо, обміни полоненими, можливо, повернення якихось українських територій, поліпшення ситуації забезпеченням? возвращение детей. Ну, в малом количестве, ну да. Это может быть и возвращение каких-то. Ну, вот там же освобождают украинские вооруженные силы определенные населенные пункты небольшие. В том числе это может быть возвращение военнопленных, да. Еще какие-то будут хорошие новости, но они как-то. Они, это вот что-то связано переговоры Украины и Запада, но они как бы, ну, с определенными странами, что ли. Они очень хорошие для Украины, но они как бы останутся за кадром, потому что еще не время знать об этом. Но это действие украинских вооруженных сил, это в плане, ну, как я говорю, посмотрим, да, мы не будем, я вообще не говорю конкретно, это же мы действия видим и по территории России. Ну, то есть хорошие новости на фоне всего, хорошие новости тоже будут. Однозначно. На ми будемо так чекати, щоб ці новини хороші значно переважували все те погано. Щоб теж таки, більшу частину інтерв'ю ми приділяли тому хорошому, що відбувається сьогодні. Дякую вам, пані Олено, Дякую за це інтерв'ю, за ці важливі попередження. Зараз хочу нагадати вам. Любі наші глядачі, Олени Бюн, є свій Ютуб канал, доєднуйтесь до нього. Також доєднуйтесь до нашого Ютуб каналу. Називається Поговоримо Плюс. Доєднуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові інтерв'ю. Нагадаю, виходять вони щоденно. Лишайте свої коментарі, лишайте свої вподобайки. Якщо є у вас питання, зокрема до Олени Бюн, можете теж написати нижче під цим відео. В наступних ефірах почуєте відповіді. Бережіть себя. Мирного, тихого дня всем. До побачення. До побачення.